Неодноразово влада, мешканці та різні організації підіймали болюче питання для всіх мешканців, а саме ціни на проїзд у маршрутних таксі, які кожного разу зростають, а комфорт та обслуговування стоїть чомусь на місці. Більшість громадян вже звикли користуватися послугами попутних автомобілів. Але за таких погодних умов деякі водії беруть набагато більше ніж раніше. Та у людей іншого варіанту не залишається, як заплатити, бо на роботу чи на навчання добиратися потрібно, але все ж Вітне без добрих людей в цьому свідчить акція нам по дорозі, яку організували представники Вижерицької міської громадської організації Рідне місто і яка відбулася 25 січня в день тетяни та день студента. Сама акція полягала у тому, щоб із зупинки забрати громадян та довести до столиці. А замість того, щоб взяти з пасажирів гроші, посміхнутися та вручити їм листівку. Із надписом Нам вдалося викликати посмішку на вашому обличчі або Бодай трохи підняти ваш настрій це більше, ніж гроші. Та самі ж пасажири, виходячи з автомобілів, не приховували свого задоволення від такої акції. Акція хороша, понравіла, тому що ну, удобно, не треба стояти довго чекати. Бесплатно, во-первых, весело, ну, уютно в машине, тепло, <laughs> хорошо ехать. Ну, конечно, понравилось. Доехал до Героев Днепра бесплатно. Спасибо ребятам за эту акцию. Если бы они проводились чаще, может, и проезд в маршрутках был бы подешевле. Не так, как у нас по 4,50, едешь на одной ноге. То есть полностью, полностью забиты. А тут привезли тепло светло, хорошо. Спасибо. У меня самого машина, но в данный момент находится в ремонте. И как заберу с ремонта, тоже приму участие в этой акции. По завершению акции наша снимальная группа поспелковалась с головой данной организации. Сегодня мы провели акцию под названием «Нам по дороге». Мы на своих личных автомобилях у нас было около 10 автомобилей сегодня. Это пер пер первый раз мы проводим такую акцию. Я думаю, что будет добавляться все больше и больше людей и водителей. Мы бесплатно э взяли на остановочке пассажиров и довезли их до Киева. Так как всем известно, что проблема существует в городе Выжгород с тем, чтобы с утра и в вечернее время добраться до города на работу и подорожание маршруток, с которым... До сих пор мы разбираемся, никак не можем закончить этот процесс. Непонятно очень ситуация, на каком основании она подорожала. И маршрутные такси не соблюдают график своего движения и конечную станцию. Поэтому мы решили провести вот такую вот акцию. Надеемся, что и дальше мы будем ее проводить все чаще и чаще, и все больше водителей будут к нам присоединяться. Своими выражениями поделились с нами и сами водители. Но я как бы знаком с форумом, просто интересуюсь в принципе интернетом. И такие интересные форумы, как в э, форум.com.ua, то есть Выжгородский, для меня был, ну, как бы, с одной стороны, открытие, потому что достаточно много интересных вещей происходит, э, много социальных проектов происходит борьбы в принципе происходит ну с как бы с и коммунальными службами и так далее мне оно ну, достаточно близко и ну понравилось потом видел анонсы как бы созванивался с ребятами консультировался по некоторым вопросам которые для меня были ну как бы не, не очень знакомы ну и как бы узнал о том что будет проходить такая акция соответственно ну как бы решил присоединиться очень понравилось впечатление людей которые ну ехали для них был в принципе шок о том что ну как бы все бесплатно каждый пытался что-то там предложить, спросить, а почему это бесплатно, а кто вас спонсирует и так далее. То есть, ну, для всех на самом деле это является как бы таким нонсенсом. И, в принципе, оно доставляет улыбку, то, что и, в принципе, было, ну, как бы одним из инициатив акции, то, что посмотрите там, на визитку, она доставит улыбку, она действительно доставляет всем улыбку. Но я думаю, что будет, в принципе, продолжение этой акции, и я с удовольствием приму участие, ну, по мере возможности буду всегда принимать. Ну, состою в романской организации Еринамиста, знаком с ребятами, которые организовали ее. И как бы из, интернет, из интернета узнал о предстоящей акции, которая называется Нам по пути. Вот решил принять в ней участие. Если честно, остался очень доволен. И, судя по отзывам пассажиров, они тоже остались очень довольны, хотя к этому как бы не очень привычно. Вот, переспрашивали по несколько раз, почему действительно бесплатно, и действительно ли бесплатно и куда вы нас везете. Вот. Ну, надеюсь, что эти акции будут проходить чаще. И многие, которым не безразлична судьба нашего города, у которых есть такая возможность подвозить людей, будут принимать в ней участие, и нас... Будет все больше и больше. Ну, взял я участие в ней, потому что я состою в, органи... в громадской организации этой. Лично э, знаком с организаторами, именно от них я узнал о проведении акции. А, принял в ней участие, потому что мне не безразлично, скажем так, жизнь нашего города, вообще отношение людей к людям. Хотелось бы, чтобы больше людей э, принимало участие в подобных акциях, чтобы относились друг к другу с уважением и с пониманием. Еще ввиду того, что мы узнали, что из-за погодных условий сейчас люди, которые подвозят людей, стали Немножко позвишається, залишається на на свої услуги. А ми решили показать, показати, що якщо нам по путі, то в принципі денег за это брати і не обязательно бути проще относиться к людям так, хотел, чтобы ти хотів, щоб вони к тебе. Вот со будемо сподіватися, що надалі все більше водіїв буде долучатися до таких акцій, бо допомагаючи одне одному, ми робимо цей світ краще. Тетяна Коваленко ви новини.